Первый канал представляет. Здорово жить, смотря на мир с любовью. Здорово жить и без котлет с морковью. Здорово жить и быть таким здоровьем. Сразу тещей и свекровью. Здорово жить, пускай в кармане пусто. Здорово жить, вот высшее искусство. Здорово жить и удивляться снова. Жить так здорово, здорово. Жить так здорово, здорово. Жить так здорово, здорово. Здорово жить. Доброе утро, дорогие друзья! Это программа «Жить здорово». Утром самое время с чистой головой подумать о чистых помыслах. А помыслы наши с утра научные, правильные, полезные и простые. Кто бы сомневался в пользе свежей весенней зелени. А вот можно ли есть ее в любых количествах? Этот вопрос и многие другие обсудим сегодня на нашей кухне, разбирая салат «Айсберг». Всегда ли права народная мудрость? Сегодня мы проверим народные высказывания на эффективность. Лечение начинается с диагноза. Диагноз обычно ставит врач, но первичная диагностика, подозрение заболевания – это ответственность пациента. 3 причины кровохаркания. Мы расскажем вам о них с большими подробностями. Ну, а дома тема для тех, кому за 40. Как ухаживать за ногами, когда тебе за. Наш разговор про жизнь сегодня называется так. Прав ли народ? Это наш ответ римскому высказыванию «народ всегда прав». Так вот, прав ли народ или нет? Будем разбираться. У нас первый гость. К нам уже с рюмашками. Да, добрый народ выходит. Прав ли народ называется «Ваше здоровье». Да. Вы И с нас таблеточками про еще. алкоголь хотите Ну, я спросить? хочу спросить, вот у меня болит голова, да, и соседка рекомендует мне выпить 100 грамм коньячка и таблеточку. Это правильно? Кто считает, что народ прав? Коньячок поможет при головной боли. Поднимайте руки. Мужчины у нас. Ну да. Человек Кто 6-7. считает, что народ не прав? Коньяк не поможет при головной боли. Женское голосование. Некоторые мужчины пробовали, наверное, не помогло. Так все-таки народ прав или нет? Алкоголь при головной боли поможет или нет? Вопрос нашим докторам. Рюмку дайте. Пожалуйста. Категорически против. Это он уже насливал. Алкоголь не то, что не поможет, а может ухудшить головную боль. А если даже ее нет, может спровоцировать. И тут я хочу вам сказать о 2 ситуациях. Первое, это известно, что алкоголь провоцирует мигрень. Это боль в половине головы, которая вызывается раздражением тройничного нерва, а потом расширением сосудов. И есть еще одна более страшная вещь. Когда возникает кровотечение в головном мозге, это тоже вызывает головную боль. Алкоголь, он снижает агрегацию тромбоцитов и может усилить это кровотечение и привести к смерти человека. Кровотечение в головном мозге – это не просто кровотечение, это инсульт, кровоизлияние в мозг. Признак который, по ощущениям человека, это тоже головная боль. Поэтому нет, нет и еще раз нет. Более того, есть виды головной боли, когда алкоголь провокатор. Это, конечно, прежде всего мигрень. У вас половина головы болит? Да, половина.
Ну, то есть алкоголь для вас – это смерть? Категорично. Потому что он расширяет сосуды, расширенный сосуд активизирует тройничный нерв, и половина головы начинает адски болеть. И, друзья, смотрите, вот сосуд, который раздувается, и вот видно, как будет провоцироваться головная боль в половине головы, мигрень. Поэтому, конечно, нет. Герман Шаевич, чего еще заодно нельзя? И тут мы подходим к важному списку. Обычно список хороших вечеров или ресторана. Это дорогие, особенно старые сыры, шоколад, копченые колбасы или любые копченые продукты. И алкоголь. Естественно. И алкоголь. И вот еще наши гости потряхивают пачкой А это? анальгина. Россия, дорогая моя любимая страна. В 70-е годы во всех странах мира запрещено использовать анальгин или метамизол натрия. Только мы до сих пор сами делаем. Нам все его везут, Болгария, Индия, все. Но это вообще уже за гранью. А уж алкоголь с этими вместе. препаратами... А вы знаете почему? Потому что, в принципе, этот препарат подавляет продукцию кровяных телок костным мозгом. И есть смертельный случай агранулоцитоза, от которых умирают. От анальгина. Только нам нипочем. Да уж. Спасибо Нет, большое. и это тоже нет. Спасибо вам Спасибо. большое. Садитесь, пожалуйста. Так что народ не прав. Алкоголь при головной боли не помогает, он провоцирует головную боль. А если головная боль связана с инсультом, он усиливает кровотечение, кровоизлияние и просто убивает человека. Вот такой ответ. Еще один гость и еще один вопрос. Прав ли народ? Как вас зовут? Марина, Марина. Марина, ваш вопрос. а вы знаете, у меня очень часто болит голова. Такое Тоже впечатление, голова болит, да. Такое впечатление, что голова просто в тисках. И подруга мне посоветовала делать точечный массаж головы. И мне бы хотелось у вас узнать, насколько Ну, а это покажите, эффективно. какой точечный массаж? Она мне показывала вот так вот. Вот так, височек. виски массировать. Итак, головная боль, вся голова болит, как в тисках. Точечный массаж. Кто считает, что подруга права и народ прав? Массаж точек поможет. Поднимайте руку. Так. Кто считает, что массаж точек не поможет и народ не прав? Ну так Половина чуть не прав. больше в сторону того, что Не народ прав, да, не не прав. прав. А вы-то сами как думаете? Вам-то помогало или нет? Помогает, когда сильно сдавливают, когда вот так вот массируешь виски, да, испытываешь То есть облегчение. помогает, если сдавить сильно. Чтобы еще сильнее заболело. Да нет. Ну, смотрите, на самом деле вопрос серьезный. Помогает или нет массаж каких-то точек на голове? Вопрос врачу. Помогает. Надо говорить только не о точках, а о зонах неких. Потому что уж совсем какие-то мизерные точки мы не можем знать, что они влияют на наше состояние. Но зоны на голове ответственные, Есть. ответственные за то, что ваша боль станет меньше, точно есть. Так что народ в этом случае Вы очень прав. Это программа «Жить здорово». Друзья, мы говорим про жизнь. Тема у нас простая. Прав ли народ? Итак, народ в лице соседки, наши гости утверждают, что если болит голова, то надо выпить коньячку, и боль пройдет. Народ не прав. Алкоголь провоцирует многие виды головной боли, например, мигрень. Алкоголь усиливает головную боль. И самое главное, если головная боль связана с инсультом, с кровоизлиянием в мозг, то алкоголь не дает крови сворачиваться. Поэтому кровоизлияние усиливается, и алкоголь в этом случае при головной боли ведет к гибели человека. Поэтому алкоголь при головной боли нельзя, смертельно опасно. Второй вопрос, который задала нам наша гостья. Правда ли, что надо массировать чего-то на голове, виски, чтобы головная боль прошла? Насчет висков неправда, но зоны есть. Дмитрий Николаевич, какие зоны и как надо массировать? Мы говорим о головной боли, напряжении.
есть мы не зря вам показали вот такую картинку, где понятно, что эта боль располагается вот таким вот обручем или шапочкой. И она зачастую связана с очень сильным напряжением мышц определенной зоны шеи. Значит, смотрите, вот эта вот мышца, держите. Вот видите, ручка вам здесь специально для того, чтобы... Нет, за свою, за свою. А теперь тяните. Вот нормальное движение любой мышцы. Расслабление и снова ее сжатие, сокращение. В какой-то момент в нашей жизни наступает ситуация, вот мы ее обозначили в виде вот такого вот сложнейшего, на самом деле, макета. Все, так, теперь пробуем. Держите. Как не упирайся, да, ничего не выйдет. Мышца спазмирована. Смотрите, что происходит. Вот так вы выглядите с этой головной болью. Это называется, чего вы не реагируете? Смотрите, как голова красиво. болит так, что глаза на лоб лезут. Значит, что болит? Все-таки мускулатура, которая спазмируется и ответственна за такую головную боль, она известна. Вот здесь вот, под затылком, есть очень короткие мышцы, которые соединяют первые шейные позвонки с черепом. Так вот, массирование этой зоны, там, где вы ощущаете вот прикрепление этих мышц именно к затылочной кости. Вот здесь, да, вот и именно где. в такой позиции, как показывает Лена Васильевна, вот так вот накладывая, То есть вот. да, руки на голову, а большими пальцами осуществляя это действие. Дмитрий Николаевич, а можно я вас вот так Да, поверну, чтобы давайте. народ России посмотрел? Ну. А можно наша девушка? Вы же не будете к ней приходить на ликвидацию головной боли? Вот, Хотя, да, кто вот знает. большие пальцы, они мощные, сильные и точно могут вам позволить установить их туда, куда и нужно. Ну, И вот это так довольно серьезные усилия, которые вы сообщаете своим пальцам и ведете их от наружных частей черепа к внутренним. Вот эта зона, То она есть всегда вот напряжена. отсюда, вот так, вот так, вот так. Места прикрепления мышц. Вот так, вот так, вот. И это позволяет довольно эффективно расслабить эту мускулатуру и головную боль напряжения, которая возникает при длительной неправильной статической позе, ликвидировать. Я когда вижу Дмитрия Николаевича, всегда хочу расправить. Спасибо. Понятно? Да, спасибо большое. Вы Так очень что помогли. подруга не права по месту, но по сути можно массировать правильные места. Еще раз, это места прикрепления мышц к затылку. Массируйте большими пальцами вот таким вот образом. Спасибо вам, Спасибо садитесь. большое. И еще один гость, и еще один вопрос. Как вас зовут? Меня зовут Наталья, у меня часто болит поясница. И моя соседка предлагает мне вот такое лечение. Она мне, в общем-то, помогает, когда есть в этом необходимость. Я одеваю вот этот вот пояс на себя. Это пояс из собачьей шерсти. Господи. Вы не представляете, сколько народу наживается на вашей безграмотности. Так, натянула поясок и дальше. Натянула что? поясок. Это куда? И сверху она мне одевает вот такую грелку с горячей И водой. грелку горячую, вот сверху. сюда. Сверху. Вы пластом, да, на кровати. Ну да, я какое-то Грелка время лежу. наверху. Кто считает, что народ прав? Собачий пояс, пояс из собачьей шерсти, сверху грелка на поясницу, и будет хорошо. Кто за? Никого. Кто против? Люди, спасибо вам. То ли уже все попробовали, то ли знают секрет. Думаю, что многие попробовали. Снимайте ваш пояс из собачьей шерсти. Не давайте вашей собственной безграмотности вас уничтожать. Андрей Петрович, объясните, почему мы против этой чуши полной? Мы против, потому что наиболее частые причины боли являются остеохондроз и радикулит, и мы имеем воспалительный процесс в этой зоне. Вы и без того имеете отек и воспаление. И только прогревание привлекает сюда еще больше и воспалительных, провоспалительных клеток, клеток крови, увеличивает этот отек, и вы будете иметь еще в большей степени клинические проявления, то есть боль усилится.
Единственное, что вы, может быть, на короткое время спазм мышц снимете, но это не снимет саму причину этого спазма и причину этого отека. Отек только будет усиливаться. То есть кратковременное облегчение из-за расслабления мышц будет усугубляться усилением заболевания. Итак, народ не прав. Ситуация очень простая. Боль в спине всегда связана с воспалением и отеком. Вот в этой зоне. Это диск межпозвонковый, и он уже и так отечен. Когда вы тут начинаете все греть, то отек только усиливается, потому что при нагревании, вы сами знаете, ткань краснеет, кровь приливает, Клетки поэтому специальные ткань приходят. краснеет. Поэтому отек усиливается, и сдавление нервов будет вот так, только усиливаться. По финалу вам будет хуже. Поэтому люди эти лечатся неделями, пока каким-то образом само все не ликвидируется. Они лежат, им гладят спину утюгами, им кладут туда грелки, они ходят в каких-то поясах. Полная чушь. Я согласна. Нет. Вы согласны? Согласна. Вы же нам вначале тихим шепотом сказали, не помогает. Да, А народ сказал, Аутотренинг. нет. А народ сказал, нет, не помогает. Так что не права ваша соседка. Да, или я подруга. тоже согласна. Спасибо вам большое. Садитесь, пожалуйста. Народ-то не всегда прав. А во многих вопросах, которые касаются нашего здоровья, просто не просвещен и не прав. Поэтому будем продолжать разбираться. На сегодня это все про жизнь. Нам пора говорить про еду. Друзья, мы продолжаем весеннюю тему и едим с вами то, что вырастает рано. У нас сегодня салат айсберг, хрустящий, вкусный. Носите нам айсберг в студию. Дмитрий Николаевич, вы произносите речь Небольшую. про салат айсберг. Айсберг. Вот такой он. Похожий на такую рыхлую молодую капусту, Да, да? на капусту белокочанную очень похож. Айсберг, Это он... не капуста, ну, это крестоцветные тоже. да? Это крестоцвет, то есть это родственник капусты, причем довольно близкий. И откуда такое взялось название айсберг? Да. Да. Его придумали, то есть вырастили и вот селекционировали в Америке, в Калифорнии, в очень теплом таком месте. Это было давно, было в прошлом или даже в позапрошлом веке. И транспортировать его было очень сложно, потому что это, видите, смотрите, какие нежные у него листья. Они довольно быстро вянут. И чтобы он перемещался хорошо в пространстве, и люди получали на свой стол его свежим и хрустящим, потому что он действительно такой crisp head, то есть его называли еще англичане, его пересыпали льдом. И помалу-помалу это прижилось. Айсберг – это производная именно вот от этого способа транспортировки этого салата. Он обладает всеми прекрасными свойствами крестоцветных и капусты в том числе. В нем большущее количество витамина С. А витамин С, как мы знаем, ответственен в нашем организме за поддержание эластичности наших тканей и сосудов в том числе. В нем клетчатки невероятное количество, это понятно по его хрустящему такому прекрасному звуку. Воды полно, отсюда мы делаем вывод, что он малокалорийен. В нем содержится В9, витамин, фолиевая кислота, которая используется и для кроветворения, и для функционирования нервной системы. И витамин К, как непременный участник свертывающего процесса нашей крови, тоже содержится в этом салате айсберг в большом количестве. У нас гости есть чудесные. Мы вообще дружим с краснодарскими учеными-аграриями. Правда, дружим Как-то так с ними, сложилось. любим. Да. Все ждем, когда они нас в Краснодар позовут. Что-то все они к нам в Москву наезжают. Но чудесный человек у нас в гостях, профессор, доктор сельскохозяйственных наук, заведующий кафедрой овощеводства Кубанского аграрного университета Руслан Айдамирович Гиш. Руслан Айдамирович, проходите.
Приветствую. Да, здрасте, здрасте. Здравствуйте, Лена Ну, Васильевна. мы счастливы, что вы к нам приехали. Действительно профессионалы. Во всех вообще отраслях есть люди профессиональные. И Руслан Айдамирович на своей кафедре создал очень многие сорта овощей, сорта лука, которыми мы сейчас пользуемся, а имена создателей даже и не знаем. Спасибо, Ну что, Руслан спасибо. Айдамирович, у нас салат «Айсберг». Мы профессора пытать будем? Ну, Дмитрий зададим небольшой вопрос. Он, конечно, смешон для профессора, но тем не менее. Вот у нас 3 вида салата. Смотрите, айсберг, да? Это радикио. И вот это салат... Корн. Корн, да. Полевой Всё. салат Да, называется. полевой салат, который... Меня поправит всегда доктор сельскохозяйственных наук. Можно мне один качанчик раздать людям, чтобы похрустили? Да, можно. Рвите! Вот. Ну, тогда, значит, смотрите, попробуем их сюда расставить по содержанию, конечно же, клетчатки. Давайте. Давайте, если можно, Можно, вам все Вот можно. к вашему замечательному вот рассказу добавим, почему вы сделали именно сегодня особое внимание на айсберг? Да, В силу с того, вашей что, подачи. в силу того, что этот салат обладает всеми свойствами, что вы сказали. Он занимает самое большее место для резаных салатов. Да, серьезно? Да. Там есть, значит, вот если надавить на вот этот проводящий пучок или на листок, есть такой сок, млечное молоко называется, лактуцин, который обладает лечебными свойствами. Салат есть блюдо и растения. Да? Вот здесь представлен богатый ассортимент. Это вот как раз сортотип, который называется айсберг, совершенно правильно вы сказали. Это самый распространенный в России салат листовой. Это салат роме, который больше на востоке распространен. Это летние так называемые салаты Лола Росса. Вот, используя их, которые можно вообще прекрасно дизайны сделать на участке. Все они в большей или меньшей степени обладают теми же лечебными свойствами и содержат те же элементы питания. Прежде всего, это витамины, минеральные соли, безусловно, клетчатка. Больше всего, конечно, содержит сортотип айсберг. Хрустим? Теперь Первое первое место. место, безусловно, отводится. Если мы возьмем Европу, если о России мы говорим, это вот эта группа салатов. То есть не наш пьедестал почета, а профессорский. Это, значит, вот салат дуболистный, листовой, это так называемый летний, и туда же мы отнесем и Лолу Россу. Лола Росса. Этот салат, он уникален, но сегодня, к сожалению, спрос наших людей на него еще не готов. А покажите его. Мы это потом передачу да. сделаем. Это Романо? салат ромен, да, Ромен или римский, романо, да. он называется. Значит, я думаю, придет время, когда он будет также востребован. А мы просто вас позовем, чтобы, наконец, народ России Да. и этот салат стал есть. В общем, короче, наши попытки с профессора попытать закончились провалом жалким. Да, и выслушиванием высоконаучной лекции. Да. Ну и хорошо. То есть я просто Подождите, добавлю. а вот про это пусть нам еще доскажет наш гость. Корм Руслан здесь, я думаю, что и окажется на 3-м месте по Да? понятной причине, да. Потому что все-таки вот эти качанные салаты, они, конечно, больше у них клетчатки, чем в тех вот маленьких листовых. И еще вот эта группа салатов легкие, они идут вот в миксы, когда готовится резаный салат, их добавляют. А это тоже родственница капусты, можно сказать, радикио, можно да. сказать, салат. Здесь преобладают глюкозиды, вот которые окрашивают лист так красиво. Есть они более светлые, более темно-фиолетовые, но вот эти глюкозиды некоторую горечь придают, что не мешает их тоже использовать в резаных салатах. Спасибо. Ну что, друзья, отправляемся на нашу экспериментальную площадку. Так, у нас, как всегда, грядка. Когда у нас профессор из завкафедры овощеводства Кубанского аграрного университета, у нас всегда есть грядка и лейка. Давайте, Руслан Айдамирович. Достоинством вот этих салатов, что мы рассматриваем, является то, что в условиях России их можно даже в открытом грунте 5-6 урожаев получать. Уже сейчас можно начинать их высевать, а лучше высаживать. Так. Да.
А если иметь маленькие укрытия тоннельного типа, пленочное укрытие, можно и получить 8-9 урожаев. Что для этого надо? Элементарно надо иметь такую почву легкую, хорошо выровненную. Семена, они у нас продаются везде. Семена всех видов салатов отличаются тем, что скрываем. Они очень легкие. Очень легкие, поэтому если их сеять, может получиться так, что ветер их сдует. Видите, это окрашивается для того, чтобы... Видеть. Если там какая-то микрофлора есть убительная, чтобы можно было их уничтожить. Вот такие маленькие семена, они и легко пересыхают в верхнем горизонте. Поэтому принято их выращивать через рассаду. Вот в нашем запаснике есть, значит, несколько видов. Вот это вот листовой салат. Значит, мы его берем, сначала сделаем луночки или строчечки, да? Достаточно нам сделать небольшое Дырочку. углубление и высадить его на уровень верхнего субстрата. Со всех сторон его Как вы все хорошенько нежно прижали. делаете, Руслан Айдамирович. Прижали. Луночки или Заливаем. строчечки? Да, и все. Вот есть качаный салат, который мы сейчас смотрели, сортотип Айсберг. Они по окраске несколько отличаются. Их высаживают, значит, на расстоянии 30 сантиметров в ряду и 30 сантиметров между рядами. Обжать Что-то хорошо в со этом всех есть сторон. завораживающее, когда Полить. мужчина крепкий Да. и Красивый. красивый, как вот вы так вот действительно. аккуратно и Да. с Нежно. любовью просто делает что-то с растениями, с землей. Начиная с самой ранней весны, когда температура уже установится плюс 2, плюс 4 градуса, уже можно приступать к их высадке в открытый грунт. А если мы вот эту грядку оставим, вырастет он у нас? Если поливать, да. Да? Оставляем. И Оставляем. непременное условие, Ирина Васильевна, вот свет должен быть для них. И вот качаный салат Айсберг, он наиболее требовательный к свету. И корм из них вот идет на сбег, он менее требовательный. Поэтому и в затененных участках, под кустарниковыми нет, а вот под деревьями эти салаты могут вырастать в Мне условиях кажется, это достаточной такое свидетельство освещенности. наступления весны, да? Посмотрите, как Оставим до следующего приезда профессора, Да. друзья. Как красиво. А через несколько минут продолжим и ответим на вопрос, как людям далеким от вот этих грядок выбрать этот салат, как его хранить и, самое главное, как правильно съесть. Далее в нашей программе. Натуральная свежесть, продукты с грядки, салат «Айсберг», первичная диагностика, 3 причины кровохарканья. Кто как ухаживает, тот так и ходит. Как заботиться о ногах после 40. Это программа «Жить здорово», друзья. Мы говорим про еду. Вся наша студия хрустит. Некоторые уже отхрустели свое. Только облизываются вот таким вот шикарным салатом «Айсберг». Огромное количество клетчатки, минеральный комплекс чудесный, фолиевая кислота, витамин, который здесь тоже содержится. И наш гость, профессор, доктор сельскохозяйственных наук, заведующий кафедрой овощеводства Кубанского аграрного университета Руслан Айдамирович Гиш. Руслан Айдамирович, кому, как не вам, задать 3 вопроса. Но это уже не просто как посеять. Мы-то, жители Москвы, живем в огромном городе. Вот у меня вообще нет дачи. Только вот эту грядку теперь и буду поливать, которую вы нам посеяли. Как нам салат выбрать? Как его хранить, именно салат «Айсберг»? Как его правильно съесть? Первый вопрос – как выбрать? Вот если мы покупаем в магазине. Самый первый показатель качества – это свежесть. Вот внешне он должен быть, как будто только с грядки сняли. Свежий должен быть. Внешне, вот нижние листья, вот доктор правильно обрезал, должны быть чистыми. Подвявших листьев не должно быть. И если нажать
легкими пальцами, вот этот вот качанчик, он великолепный, он плотный, хорошо сложенный. Непременное условие в силу того, что они быстро теряют влагу, должен быть он в пакете. Лучше всего, если это модифицированный пакет, который сохраняет вот все его полезные свойства. То есть, в принципе, хороший производитель продает айсберг в специальном каком-то потрясающем модифицированном пакете. Да, должен продавать, по крайней мере. По стандарту он идет и в пакете, И сырой? и если для резки он идет без пакета, но в торговой сети должен быть в пакете. Вот так. Вы знали? Нет. И я ничего не знала. У вас есть что добавить, Дмитрий Николаевич? Ну, я думаю, что это не модифицированный пакет, я сейчас так вспоминаю. Это такой на следу похожий. Хрустящий такой, да, Такая, пакетик? как некая пленка, да? Нет, это пленочка, Да. но, значит, на которой нанесены миллионы насечек. Перфорации микро Точно. лазером сделаны, которые выбрасывают продукты метаболизма, значит, из этого пакета, и он находится вот на том влага уровне не дыхания, исчезает, который да. ему близок и присущий. Да. Вот так, друзья. Следующий вопрос. Как салат айсберг хранить? Салаты все предназначены для быстрого использования. Вся красота в салате, пока он свеж. Поэтому хранить их вот по техническим условиям допускается до 7 суток. До 7 суток. В холодильнике? В холодильнике. Значит, условия хранения, температура должна быть в пределах +2, +4 градуса и влажность 80-90%. Лучше всего хранить его в таких пластиковых контейнерах, которые тоже, кстати, вот они, да, Так а его которые разрезать герметически закрываются. Да, есть они большие. А можно на 4 части его разрезать и уложить, он будет храниться. А мы мгновенно действуем. Да. Смотрите. Вот они великолепно Вот так умещаются. Да. Вот в таком виде он будет храниться великолепно. Я предлагаю вот эту упаковку передать нашим гостям. Ешьте, друзья. Продолжаем хрустеть. Друзья, и последний вопрос. Как салат айсберг правильно съесть? Ну, его, наверное, невозможно неправильно есть, потому что Режь и ешь, или грызи, прям как мы раздали, эстетическое наслаждение люди получают, поедая салат айсберг от хруста, который присутствует. Это как раз та клетчатка способствует его. Они называются такие хрустящие. Значит, обычно крестьяне едят его так вот. Этот лист полностью никак не сорву. Вот так вот сорвали и, извините, полностью показываю. Свернули и в грызем, таком виде дорогие едят. друзья. А тем временем... Если повар есть, нарежет и немножечко лимонного сока сверху добавит, тоже такой способ приема замечательный. Вы наш Можно- герой, без соли, без всего. Денис, не опозорьтесь перед крестьянами, как говорит профессор. Мы сделали вот такой красивый салат. Действительно, очень красивый салат, да. Мы взяли наш прекрасный айсберг, добавили еще чуть-чуть микс салата, лимонный сок и оливковое масло. И тот же дизайн, о котором мы говорили, видите, присутствуют все салаты разных цветов и оттенков. Это вот полный набор. Если 70 грамм нам нужно витамина С для суточной нашей потребности, здесь, я думаю, в 2 раза больше. Берите вилку, пробуйте наш салат не по-крестьянски, а по-московски, по-московски. не руками. Ну что, давайте мы вас возвернем на место. Это рентгеновский аппарат. Проходите, возвращайтесь. Друзья, на нашей медицинской площадке сегодня вопрос будет касаться ситуации, когда вы покашляли и, вдруг в мокроте вот увидели такая цвет мокрота или кровь с мокроты. Кровь мокроты. Разные варианты. Так вот, у кого когда-либо была такая мокрота, пусть нажмет желтую кнопку.
у кого постоянно такая мокрота, пусть нажмет красную кнопку. А когда такого цвета мокроты у вас не было, нажимает зеленую кнопку. Семь человек у нас зеленые кнопочки нажали, не было у них кровохарканья. 2 нажали желтые. Не поняли они нас. Друзья, ну, это счастье, что ни у кого из вас не было кровохарканья. Тем не менее, это симптом, который вы должны знать очень хорошо. Если хотя бы раз в жизни увидите, вы обязательно должны что-то предпринимать. 3 причины кровохарканья. Приглашаем первого гостя. Давайте, Нелли, мы с вас начнем. Вас зовут Неля, да? Да. Нелечка, первая причина кровохарканья какая, как вы думаете? Но я думаю, что это какие-то проблемы серьезные с легкими. Ну Что-то вот, там, например. Ну, что-то ближе... Ну, давайте мы сначала кровохаркнем. Кровохаркнем? Пошли. Что такое кашель? Когда возникает кашлевой рефлекс и выделяется кашлем что-либо, и там есть или голимая кровь, или прожилки крови. Это на медицинском языке называется кровохарканье. Сегодня я сразу вам помогаю, мы будем говорить только о заболеваниях легких, которые приводят к кровохарканью, потому что есть и другие причины. Ну и так, Я вы думаю, угадали что-то с легкими. Что? Ну, это, может быть, начальная стадия туберкулеза. Кстати, между прочим, она права. Но первое, о чем мы думаем, это тяжелая пневмония, Вот. тяжелое воспаление легких. Вот давайте мы сейчас покажем, как выглядит рентгенограмма с воспалением легких. Вот где воспаление? Какого Но цвета? я думаю, там, где более темная. Темное это что, черное? Ну да. Нет, черное Наоборот, это там, воздух. где более есть воспаление нижней Слева. доли правого легкого. Справа, Обычно видите? Да, воспаление, которое приводит к кровохарканью, называется крупозной пневмонией, которая вызывается пневмококком. И вот воспаление приводит к тому, что наши кровеносные сосуды с проницаемостью становятся высокой, и эритроциты провытевают в альвеолы, и таким образом выделяется мокрово-ржавого цвета. Итак, первый пример – это ситуация, когда при тяжелейшем воспалении легких и разрушаются наши легкие. Просто они разрушаются, и таким образом кровь пропотевает, и вызывается мокрота с кровью или кровохарканье. Видите, постепенно они так вот изъедаются. Естественно, это происходит в течение нескольких часов. У меня есть только пару секунд попытаться это продемонстрировать, но эффект он налицо. Так пневмония называется крупозная. К сожалению, эти ситуации могут быть у пожилых людей, которые долго не лечатся, а я это видела и не у пожилых людей, которым ставили диагноз рак легких, а потом оказывалось, что это просто тяжелая пневмония. Это бывает у курильщиков, у пожилых. Конечно, в принципе, это запущенная ситуация. Итак, первая причина кровохарканья – воспаление легких. Воспаление легких. Его надо лечить, и лечится воспаление прекрасно. Герман Шевич, дайте нам микроб, который мы То есть немедленно мы возвращаем уничтожим. микроб в лабораторию и производим опыт. Добавляем антибиотик, который вы принимаете внутрь, и это то, что делают антибиотиками с любыми микроорганизмами или микробом, в данном случае пневмококком, в организме. Вот так. Лечится здорово. Спасибо вам. Спасибо. Садитесь, пожалуйста. У нас второй гость и вторая причина кровохарканья. Оленька, учитель рисования. Олечка, надевайте халатик. Итак, вопрос вам. Почему еще кровь вдруг может оказаться в мокроте? Что еще мы можем подумать про легкие? Про легкие. Подсказка была. Подскажите еще что-нибудь. Ну, подскажите, вы уже сказали. Нелли, вы сказали абсолютно правильно. Ну, в смысле воспаление, туберкулез сначала. Туберкулез.
Туберкулез. Ну да. Можно как-то отличить туберкулез от банального воспаления легких? Еще раз вам рентгенограмму покажем. Вот можно отличить или трудно отличить? Более светлое, да, вот эти затемнения? Или пятнышки? На самом деле отличить пятнышки? трудно бывает. Трудно бывает. Есть, конечно, признаки, но, в принципе, трудно, поэтому мы тут стрелки показали, очаг очертили. В принципе, это бывают очень похожие ситуации. Пневмония тяжелая и туберкулез. Но есть способы все-таки отличить. Как можно отличить туберкулез от банальной пневмонии? Ой, Ну, наверное, ладно. рентген. Вот рентген. А что это же еще? всем нам делали в школе регулярно, при приеме на работу. Это реакция Манту. Или Манту. тест Манту. Я думаю, что это... Реакция Манту говорит о том, что бактерия туберкулеза в вашем организме есть. И нечего городить огороды. Трудно лечить туберкулез или Я легко? думаю, трудно. Это полная ерунда. Да? Герман Шаевич, трудно лечить туберкулез или легко? Туберкулез лечить можно и успешно. Единственное, что если при пневмонии курс антибиотиков заканчивается обычно 2 недели, при туберкулезе вы принимаете лечение в течение нескольких месяцев. Итак, Мне кажется, друзья, страшная еще раз. болезнь. Кровохарканье показываем вам. Основной Вот оно. симптом. Это может быть признак туберкулеза. Туберкулез лечится хорошо, лечится теми же антибиотиками. Только микроб другой и антибиотики другие. Но после изобретения антибиотиков туберкулез перестал быть той страшной смертельной чехоткой, которой он был до 40-х годов. Герман Шаевич держит Микроб или микобактерия туберкулеза или палочка Коха, которая поражает и чаще всего поражает верхние доли легких, верхушки. И вот когда там возникает распад легочной ткани, образование каверны, вот тогда То есть- и возникает кровохарканье. каверна – это полость распавшегося легкого. Вот и оно и кровохарканье произошло. Понятно? Итак, вторая болезнь, которая вызывает кровохарканье, это туберкулез, лечится. Говорят, что легко, но Говорят. будем надеяться, что Что так. надеяться? В 1939 году изобрели антибиотики. С 1939 года лечится. Вы не в Ну, курсе? хорошо. Ой, какой у нас народ. Идите, народ. Идите, народ. Народ России, идите. Друзья, туберкулез, конечно, лечится. Единственное, что мы вам хотим сказать, если с вами рядом кашляющие люди, держитесь от них подальше. Если вот они не лечатся, не ходят к врачу, они могут заразить вас. Поэтому туберкулез сегодня лечится прекрасно. Если человек с кашлем пришел к врачу, ему сделали обследование, поставили диагноз и назначили антибиотики. Все. У нас есть еще одна причина, когда кровь появляется в мокроте. Самая серьезная причина, поговорим о ней через несколько минут, далее в нашей программе. Первичная диагностика. 3 причины кровохарканья. Кто как ухаживает, тот так и ходит. Как заботиться о ногах после 40. Это программа «Жить здорово», друзья. Мы говорим про медицину. Тема у нас такая. 3 причины кровохарканья. Кровохарканье от 2 слов – кровь и харкать, то есть кашлять. Это старорусское слово. Так вот, кровь в мокроте, почему она бывает? Первая – пневмония, когда разрушились сосуды или кровь из сосуда пропотела в самые конечные отделы легких, в эти легочные пузырьки, которые называются альвеолы. Вы покашляли, эта кровь откашлялась. Признак тяжелого течения пневмонии и того, что вы не лечитесь. Вторая причина кровохарканья – туберкулез. При туберкулезе бактерия туберкулеза разрушает легочную ткань. Легочная ткань распадается вместе с сосудами, кровь вытекает, вы ее откашливаете. Вот снова кровохарканье. Прекрасно лечится туберкулез сегодня. Прекрасно. И сегодня этот симптом говорит о том, что просто вы никуда не ходите, ничего не хотите, и вы живете не в прошлом веке, потому что в прошлом веке уже появились антибиотики, а в позапрошлом веке, когда туберкулез, чехотка был смертельной болезнью.
Теперь это болезнь, которая лечится великолепно, если только вы пришли куда надо, а надо к врачу. Третья причина кровохаркания, третий гость у нас. Я прошу, прежде чем мы скажем, поднимите из наших пациентов, кто курит. Вот, девчонки, вас будем бить сейчас. Нам молодое поколение стесняется поднять Молодое руку. поколение, вы тоже, что ли, курите? Мама моя. Вот, ну, не Так, важно. выводим старшее поколение. Я думаю, что мы начнем с Оли. У нее стаж очень хороший курение, к сожалению. Все факторы риска. Ну, почему курите? Это знаете, как у Хазанова. Ваш сын курит, курит, курит. Как курит? Нет, только когда выпьет. Как? Он еще и пьет? Нет, только когда в карты проиграет. Вы когда курите? Рассказывайте нам про себя. И почему вообще спрашиваем о курении, вообще об этом говорим? Как вы думаете, какая связь с кровохарканием у курения? Ну, наверное, какая-то зависимость идет. Ну вот какая? Ну вот вы все курите. Интересно, вы на что рассчитываете? Сегодня наука про курение знает все. Герман Александрович, какая связь? Я прошу, вы вообще читаете, что написано обычно на пачках сигарет? Да. Что там Что там написано? Ведет к раку легких. Прямая Абсолютно связь. ответ, он находится на пачке сигарет. А вы почему курите? Вы думаете, мы пошутили, врачи, когда написали, что курение Вредная приводит привычка. к раку легких? Вредная привычка. Наркомания? Это наркомания, друзья, не смейтесь. Это наркотическая зависимость, ее действительно трудно лечить. Итак, курение, Герман Курение, Шейх. естественно, приводит к развитию рака легких, потому что мы во время курения вносим, прежде всего, в наши легкие несметное количество канцерогенов. Это приводит к развитию опухоли. И вот когда опухоль распадается, и сосуды, находящие, питающие ее, изъявляются, вот тогда с кашлем тоже выходит кровь. Все абсолютно просто. То есть, в принципе, человек, который приходит к врачу с жалобами на кровохарканье, должны исключиться два хронических диагноза. Мы говорим о хронической ситуации. Первое – туберкулез, второе – рак легких. Если мы ни того, ни другого не находим, остается диагноз хронического бронхита курильщика. Вообще, кровохарканье, прежде всего, конечно, исключается рак все-таки. Вот мы хотим вам рентгенограмму показать, как выглядит рак легких. И сказать, что эти три болезни на рентгене могут быть очень похожи. Это вот эти тени, белые пятна, у нас в медицине называются тени. Обычно черная тень, а у нас белого цвета тени. Черная ткань, значит, легкая, прозрачная. Ткань белая, вот вы видите, кости белые, мышцы плотные ткани, сердце в центре белое. И вдруг там, где должна быть черная прозрачная ткань, тоже То белое есть пятно. в этом месте рентгеновские лучи задерживаются, поглощаются организмом больше, поэтому на рентгенограмме выглядит это все более светлым цветом. И здесь рак находится и справа, и слева. Это тяжелая ситуация. Когда последний раз был рентген легких? Спрашиваем мы нашу злостную, Чуть а меньше возможно, года. злобную курильщицу. Чуть меньше года назад. Ничего 11 нет? месяцев. Нет, пока нет. Ну, Слава то есть богу. у нее принцип такой: курить буду и буду ждать, когда рак наступит. Но хоть молодец, хоть ходит на рентген. Правда, Герман Шейх? абсолютно. Ничего не И поделаешь, надо признает, что бросить. эта привычка вредная. Надо, конечно, подумать о себе, честно. Спасибо вам большое. Садитесь, пожалуйста. Мы авторы своей судьбы, друзья. Только мы и никто больше. Это все про медицину. Нам осталось поговорить про дом. Сегодня тема простая. Как ухаживать за ногами после 40. Рассказываем мы, доктора, потому что после 40 ваши ноги – это дело серьезное. Вносите нам все необходимое. Первое. Еще раз повторим.
никогда не стригите ногти, срезая углы ногтя. То есть не закругляйте их. Причина очень проста. Ноготь врастет, и возникнет вот такое состояние, которое мы будем характеризовать как панориций. Поэтому ногти режем ровно, угол оставляем не срезанным. Если возникло воспаление вот здесь, вот, где ноготь начинает врастать, попробуйте вложить туда ватный тампончик. А когда будете стричь, то вот так вот поднимите этот уголок и тоже подстригите его ровно. Андрей Петрович. Понятное дело, в уход за ногами включается и выбор правильной обуви, и выбор этот в правильное время, и особенно после 40 лет. Поэтому наша рекомендация – покупайте себе обувь в вечернее время. В вечернее время ваши ноги более отекшие, поэтому, когда вы их покупаете в вечернее время, вы более правильно подберете размер, и они не будут вам давить и перекрывать кровоотток. И последнее. Как все-таки за ногами непосредственно ухаживать? Принцип первый. Пожалуйста, ноги нужно мыть регулярно. Это То раз. есть каждый день. Принцип второй. После того, как вымыли ноги, вы должны с помощью зеркала осмотреть внимательно все участки ног, чтобы не пропустить язвы, которые иногда вы не можете вследствие отсутствия уже той гибкости посмотреть. Принцип третий. Вытирая ноги, вы должны не забывать вытереть ими промежутки между пальцами, потому что влажность приведет к развитию грибка. И, естественно, пользоваться увлажняющими кремами. Принцип четвертый. Все очень просто. Это все на сегодня. Пора заканчивать. Хотите быть легким и свежим? Ешьте легкую и свежую пищу. Приятного аппетита. Диагноз – это слова врача. А мудрости давайте оставим для поучительных сказок. Красный цвет мокроты – это стоп-сигнал. Остановитесь, повернитесь и идите срочно к врачу. И все-таки, несмотря на ужасы и предостережения, нам с вами было хорошо. Пусть и вам будет жить здорово.